Это точно не больно? Может, наркоз какой нужен? Я бы не отказался. А? Я вас очень прошу, поаккуратнее и побыстрее, если можно. Побыстрее как раз можно. Ну вот и все. Что это было? Ничего. Все в порядке, все отлично, все просто замечательно. Не лежите, не вставайте. Я скоро вернусь. Я вас закрою, чтобы никто не вошел. И ни в коем случае не вставайте. Да что такое? Нельзя вставать! У вас может случиться страшное обострение. Анусус. Монофалакторус сфинктерус. Латынь.